Сегодня есть заинтересованность. Проходят теракты постоянно. Одесса, Харьков, Днепропетровск. За полгода, которые я здесь нахожусь, более 700 тысяч анонимных звонков. Больше 700 звонков. Минирование. Вокзал. Государственных учреждений. Метро. Торговых центров. Знаете, на чем делается? Дестабилизировать ситуацию того, чтобы люди поняли, э, поняли. Потом здесь кто-то мне перекрывает вещать и бортирует полностью Киев. Я э, серьезно говорю, я к этому э, буду очень серьезно относиться. Дестабилизация блоки. Если дестабилизирует Донецк, тогда один регион и не Киев дестабилизирует. Полностью руки вся Украина. А сейчас спекулируют на том, сколько нужно Путину времени дойти до Киева. Три часа, пять часов. Ему не нужно будет идти до Киева. Дестабилизируют ситуацию, полностью скинут власть, полностью хаос, анархия, все, Украины нет. Можно брать голыми руками. И в этом плане нужно тоже понимание и помощь, что, чтобы мы собственными руками не разрушили то, что на сегодняшний день есть. И самая ключевая задача сегодняшний день – это стабильная ситуация в столице. я с вами, ну, я конспектировал, по Конституции я не буду с вами э, в дискуссии, очень вопрос спорный, э, но мы понимаем, что Конституцию может только лишь вносить изменения, дописывать, выше вы сказали по э, поводу э, судов, э, прокуроров, милиции. Я полностью с вами согласен. Мы идем этим путем. Должна быть муниципальная милиция, избранная милиция, милиционер, который не исполняет территориальные громады. Территориальные громады избранные, да, до тех пор, пока они будут особо особой краской, не может их скинуть оттуда, тут они вошли ничего не поменяется. И в этом ключе мы подготовили этот проект, и сейчас мы с вами в этом, в этом году, уже все полноценные будут принимать, и муниципальные лица для это очень важно. Но не получится, Если, например, это не ремонт, не получится у вас. Это вы на, ставите, на голову ставите процесс. Знаете, да, Владимир Сначала на самой а потом все будет муниципальное, и выборное суд. Мы громады, которые мы сейчас формируем по всему Киеву, 10 районов. Поэтому я прошу вас услышать, вы не не под ГО, Это не <говорит> да, по всей всей, и, всей всей. <говорит> и, так и мы сможем и защитить, и, и э, справиться с, Дяну, не Давайте, я, давайте, я вам, смотрите, давайте не будем перебивать. Я, я каждого из вас, что вы еще что, что касается, что касается Что касается помещений, я одно могу сказать, большое количество организаций обращается к у нас здесь в мэрии колоссально не хватает У нас люди находятся, сидя на вы, Часто у нас отвечают на этот курс, у нас разбросана полностью коммуникация нормальная. Она Но не отвечает вообще всем, как она должна быть, потому что все службы должны находиться в одном помещении. У нас разбросано с очень многими проблемами. Более того, у нас еще ремонт идет, который мы не... Поэтому у меня предложение если мы говорим о территориальной громаде. Я дам распоряжение главам района найти в каждом районе помещения, если мы хотим работать полностью, помещения, чтобы эти помещения были выделены для громадских организаций. Но я бы громадских организаций. Нет, территориальная громада, это не есть громадская да, организация. Это процесс фальсификации смотрите, смотрите. Это, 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 это все какие-то которые вот, хорошо ну, вышли. Да, агромат, да, давай, да давай, мы, мы, грамот. Грамот. только что мне -то приходило, э, знаете, нам вот, необходимо такую вещь. Я такую вещь. Вот мы с вами встретились. К примеру, завтра у меня встреча. Люди снова говорят, мы территориальная громада. А кто тебе пишет? Мы территориальная громада, мы представители там, громадских организаций и так далее, так далее. А те, Yeah. А вы знаете, кто это такие? Кто? Ну, то есть, я, я не знаю, скорее Это территориальная это помещение именно для ...может озвучить, что вы действительно То есть, территориальная громада должна иметь какой-то статус. Юридический, чтобы не знаю, что это. статус?

Наразі, як в Києві відбувається це, група осіб робить громадську організацію. І ми, не маючи ніякого представництва, ми представляємо громаду. От ми хочемо унеможливити цей процес і зробити площадку для всіх. На цій площадці зразу нам буде видно, хто є представником громади реально, а хто просто фальшується через оформлення громадської організації якоїсь. От який ми хочемо запустити і з вашою допомогою, тому необхідно, щоб тут було приміщення. Тут був такий центральний офіс. Можливо, там якийсь службовий центр міг би бути і в іншому місці, але в центральній частині. Але дуже важливо, щоб це було саме тут. Ця площадка буде прозорою абсолютно. Вона не буде, цю площадку буде займатися, не громадська організація. Ми ж не проти, ми розуміємо, що це структура, яка відповідає. Громадська організація. Не громадські організації представники громади, чи громадські організації, які є, я активісти. Ми ще раз хочу саме, я хочу, що вашу е, увагу. Я прийшов, жодного скандалу, питання по землі немає. Тобто, чому всі запрошують? Представники засудження маслої інформації. Активісти, кого завгодно Приходимо в комісію, питання є, якщо є підозра, чи якісь знімаємо. Ці питання, Допро, я прошу вас, у нас громада е, е, депутат, вибрала своїх депутатів, яких потрібно контролювати, <тур> що вони роблять. Будь <тур> ласка, <тур> приходьте на комісію, що стосується вашої діяльності комісії по самоврядуванню, Приходьте, пропозиції є, давайте, відноситься пропозиції, долучайтеся, тому що е, я, я почав цього одному зробити, тому, що нам потрібно вибиратися. Очень хочуть Я дуже згоджений, і вас в але щоб громада, я тут знаходилась в не для ТО, а для всієї територіальної громади. Да, представители, вот ваш помещник, чтобы к нему приходили люди. А вы скажете, что громада отримала помещение, вот оно У нас конфлікт з організацією. Насправді, представники громади є депутати, яких громада обрала і висунула представляти інтереси громади. А чи громада повинна контролювати? Яким чином? А яким чином? Будь ласка, у нас приходить. нашу работу нашу работу контролировать и чему но... контролировать работу вот лась комиссии вся работа у нас вся работа так, я, я я прихожу дому я... у меня у меня на прокате и чему говорил про территориальные громады территориальные громады у местики и могу дать зараз распоряжение чтобы каждый В цьому будинку. Будин. Я підверту хочу сказати, ця розмова про приміщення в цьому будинку не перша і я багато разів. Е -е, у мене і представники матері щоб що представилися політику, і комітет майдану, і громадські організації, і профсоюз. І ще ви собі не можете, скільки людей в мене вимагає. Я всім даю й чітку ми готові. Тож, у нас физично нема приміщення. Я можу, я можу показати, в кімнаті сидять по 8-10 людей. І ще ремонт йде. І ще люди сидять по різним районам, тому що вони не переїхали сюди, тому що тут зруйнована була вся будівля. <связано> <связано> я, я, <связано> раз, хочу <связано> <я вас связано> сказати, <связано> я, вас чую, я вас чую, я також, також хочу, щоб ми один одного чули. Розумієте, це надо. Якщо потрібно, Давай В каждом районе есть Шевченковская районная администрация, которая находится э, 30 метров на бульваре Шевченко. Есть в каждом районе администрация, где я э, да, даю задания, знают и для романских организаций. Не романс, только бутерброды. Доброе. Это реально Она для всех будет. Это бутербродная площадка. Я вам продолжение вашего вы сейчас сказали, по поводу районных, районных, администраций. Я здесь на Мы как инициативная группа обратились к товарищу Кузову. Кузык пошел нам на встречу, выделил нам погоджение, что мы на Запорожье находится за такой то какой адресом. Кузика поменяли, пришел Муфричук, и в итоге мы заступили за спортсменов. За, за, спортсмены. за противные детские клубы которые у нас 22 штуки было, их осталось 11. Куда они ушли, в каком направлении растворились э, эти клубы, мы не знаем. Сарасенко, кстати, все документы мы отдали по этим вопросам. Приходили милиции вместе с администрацией, э, били кубки, рвали грамоты, резали матки, заваливали двери, отключали воду детям, свет, э, захватывали помещения и так далее. Мы за них заступили, за этих людей, за эти спортивные клубы. В итоге, через два дня, после того, когда у нас был круглый стол, этот кабинет поменяли замки и сказали, все, вы здесь больше не сидите. Помещение было. Помещение было надано временно, но вы потом дайте документы, оформите их в надлежащем виде, и мы потом помещение выйдем. Сейчас ни помещения нету, ничего нет, и мы опять собираемся на лестнице. Объясняется или по И что происходит это компенсация района, если мы сейчас не Не будет центра при вас на объединение действительно фахитяном в Громадском Вы просто себе проблемы спорите вместе и Я, я уважаю себя фахитцем. В районах вы знаете, что бывает в районах. Не треба Я Если вы хотите, чтобы еще по разумнее, то по Айдену, сейчас. И, я, и, даю и, я даю распоряжение. Я даю распоряжение. Знай ты примечание, представь примечание. И ещё глава района, другой овцес. Районная администрация будет контролировать этот процесс, района. выделить помещение, не контролировать, не контролировать. Вы же хотите контролировать, мы даем ему все возможности не только контролировать, но еще и помогать, присоединяться к этой работе. Виталий, Я Виталий, прошу Виталий, вас. Виталий Владимирович, э, вот, этот, э, вот этот дом принадлежит территориальный роман. Вот мы представники и представники территориального романа. Не ГРО, не, не, не коммерческая организация, а территориальный роман. Да, со всех районов. Вас это, это мы, я, Киевцы и киевляне легитимно, как вы говорите, то есть власть, которую выбирает народ кивлян, легитимно избрали и, людей, они дали права отстаивать, депутататам отстаивали их права. Есть избирали народных депутатов, избирали наших президентов. Но эти народные депутаты, эти президенты привели, не Путин к нам пришел с войной. Они нам дома привели войну, беду. Понимаете? И это все весь народ понимает. Вот сейчас сидят группа активистов, которые вам протягивают руку. Я вообще поражена. У вас же не просят а, оттяпать пол, а, дайте я скажу, оттяпать какой-то кусок этого здания. Вам единственно надо сделать комнату каких-то 10 квадратных метров для того, чтобы 10 районов, их представители приходили сюда, именно сюда, в центр, соорганизовывались и восстанавливали законное гражданское право конституционного порядка. Не вы. Ни президент, никто не наведет порядка в стране. Порядок в стране наведем только мы сами и наши ребята, которые сейчас готовы. Я должна вам всем сообщить, что с нашей инициативы создано в Киеве батальон «Братство», который включает уже на сегодняшний день 42 представительства вооруженных э, сил. Это и армия Наша, это и нацгвардия, это батальоны, вот рядом, сидящие ребята знают это. На сегодняшний день люди сами соорганизовались. Я лично была инициатором этого, потому что я точно знаю, прошу прощения за резкость, но я точно знаю, что на сегодняшний день, если бы вы, представители власти, захотели... Не рассказывать нам, мы это все знаем, а захотели. Уже была остановлена война, уже было, не было таких двух перемирий, где наши дети погибают. Понимаете? И закрыли бы вовремя границы, чтобы техника тяжелая, простите меня, что я это говорю, потому что сердце разрывается. Вот. Тяжелая техника бы не зашла с Российской Федерации. Если бы это все вовремя, эта власть уже бы сделала, представители этого власти. Поэтому вот здесь сидят Громадяне Украины, которые готовы вам помочь. И вам только не громадские организации, не громадские организации, а громада места Киева, готовы вам протянуть руки, ноги, целостно отдать свою, они ж не просто у вас зарплаты, работать, сорганизоваться и сделать конституционный порядок стране. Люди добрые, мы сейчас Вы о чем говорим? Мы говорим? Мы говорим о том, что приходят организации, пусть они тысячи человек приходят, у каждого всякие разные, сейчас и этих организаций милосердных полно отжимать деньги, понимаете? Но на сегодняшний день мы, громадяне Украины, одеваем, обувают бойцов, вот они сидят. Понимаете? Я лично своему сыну одела, обула его, не, не, не представители власти. И на сегодняшний нет, день... Я председатель власти или нет? Как вас зовут? Скажи. Я надея. Надея, Вы представитель власти, но вы сейчас не слышите. Маму зовут, я бы, на... маму зовут надежду, я бы да. вам, знаете, что советовала, Виталий, вы меня извините. Вот вы сейчас категорически говорите нет. А я бы на вашем месте, как женщина, вы скажете своей маме, она поддержит меня, сказала, дайте мне посоветоваться с... Вы не можете все знать. С теми, которые знают этот процесс, конституционность, кто на самом деле у нас, как понятие променили нам за два года. Вот, понимаете, вам надо не говорить «нет», а вам надо дать хотя бы надежду этим людям, что... Я убеждена, если люди... Вот мы общались... Я, как вас? Вот. Мы общались с ним. Он реально понимает, что мы правы реально понимают. Пообщайтесь, не здесь сейчас не говорите, а вот там говорите, пообщайтесь. И мы еще встречу сделаем. И я уверена, мы вас убедим. Вот я уверена. Близости, я, я а для убеждения я только -то со слова добавлю, я объясню по Европе. И в каждом городе европейском в администрации 4 человека. У нас же в Киеве 2000, и они еще расширяются. Скажите, пожалуйста, зачем нам такое количество чиновников? Если все делает дароматом, извините, что я Это реально, вот если бы я была на месте, на той стороне, 30%. я бы сказала, ребята, идите, мне помогаете. Сто процентов. Тридцать не я сам у нас администрации здесь, 604, как сидят, только приходят и Они не все знать, а время надо. Надеюсь, выучите все свои